В общем, тема такая. Kia Picanto 9-го года. Пробег, короче, 115 тысяч. Завыл, короче, подшипник ступичный. На 40 км в час. Больше 40 начинает выть. Так крутишь колеса, короче, все нормально. Уже пару тысяч километров так проехали. Ну, заноза катается. Вот. Короче, выявилось время. Сейчас будем менять ступичный подшипник. Снимать буду, ну, съемку делать. Правого, левого, переднего, левого колеса. Я уже вечер. Торможу. В общем, вот, люфтов никаких нету. Вообще, крутится оно нормально, короче. Никаких задиров нету. Вот так вот, если смотреть, все хорошо с ним. А на скорости больше 40 начинает, короче, выть. Задние, ну все 4 так поснимал, все с ними хорошо. В общем, самая большая вероятность, что это переднее левое. Так что будем менять. Подшипник купил, короче, не оригинал. Надо было оригинал купить. Оригинал 1300 стоит, не так и дорого. Вот, подшипник купил, короче, такой, Эспро. В общем, подшипник так себе, если честно. Если переиграть бы время назад, я бы заказал оригинал, бы лучше. Вот. Эспро, короче. Что у него? Внутри, короче, сам подшипник и 2 стопора. Но стопоры не нужны, я думаю, родной живой. Потому что такие могучие стопоры, наверное, надо какой-нибудь съемник стопорных колец. Хер загнешь. Вот. Первым делом открутить надо гайку эту. Она завальцована. Короче, момент затяжки этой гайки порядка 200 ньютон-метр. То есть так просто ее не открутишь. Будем воевать. Потом снимем суппорт. Снимем рулевой наконечник. Снимем шаровую. Короче, там не шаровая опора. Отцепим от поворотного кулака. Открутим эти 2 болта крепления поворотного кулака к амортизатору. Момент затяжки их 100 ньютон-метр. Шаровый наконечник по 60 ньютон-метр. Ну и главное это 200 ньютон-метр или 240, надо до 240. Это, короче, могучая гайка. Потом будем снимать. Ну, когда снимем поворотный кулак уже со шруса. Самое, что я не люблю, иногда поворотный кулак на шрусе, короче, закисает. И, короче, блин, веселуха. Вот. Потом разберем, короче, сам поворотный кулак. Это снимем тормозной диск, снимем ступицу, выпрессуем подшипник, запрессуем новый и все в обратном порядке. В общем, поехали. Пока пауза. Сейчас пойду приготовлю ключ. Гайка, короче. Ключ на 29. Вот, прикол. Я его еще отдельно заказывал, сейчас ждал тоже. Ну все. ВДшки нету, буду использовать ликвимоли, короче, какую-то универсальное средство. Ну, уже старое, блин. Так, сперва раскерним, короче, эту гайку. Можно не кернить, гвоздь, короче. Стопорим тормозной диск. Можно еще поставить передачу, стояночную, все включаем. Вот такая вот головка на 29 у меня есть. Откручиваем гайку, короче. Далее, ну давай. Далее, сейчас об грязную машину весь обопрусь. Так, подождем. Трубу еще пойду возьму. Трубу. Вот ключ. И так длинный. Еще трубу надену. Так. С трубой сразу пошла. Так бы не пошла. Все. Блин, у меня ключ завел. В следующий раз надо сказать занозе, чтобы помыла машину.
Это гайка. Так, шайбы там никакой нету. Она сама идет как шайба, короче. Гайка-шайба. Гайка, она разовая считается. Дальше откручиваем, короче, 2 болта крепления суппорта. Для удобства можно вывернуть колесо. Так, нижний болт тоже откручиваем. Ключ на 17, кстати, если не говорил. Есть контакт. Откручиваем, короче. Вот один болтик. Вот второй болтик. Ай, колодка вывалилась. Оба-на. Вовремя. Феррадо, короче, отвалилась от колодки. Интересно. Колодки уже все, короче. Убираем, короче, и вешаем на проволочку. Это дело наше. Надо, что тебя повесить, зацепить. Пусть висит. Все, повесили. Колодки, короче, менять надо. Колодки йог. Ну, колодки есть, я их поменяю параллельно. Сейчас главная задача ступичный. Колодки это 10-е дело, это легко. Так, что дальше по схеме у нас? У нас наш рулевой. Все, света нету. Короче. Че, честно, перегорел, что ли? Блин, а. Эту резьбу лучше хорошо почистить. Потому что потом может палец начать прокручиваться. Пыльник так аккуратно вниз двину сейчас. Чтоб не порывать. Пыльник порвется и все, через полгода надо будет менять наконечник. Так, рулевую отсоединили. Теперь шаровую. Так, тебе куда-то убрать надо. Дышаться будешь. Так, снимаем шаровую, короче, опору. Да, на 19, короче.
получается. Блин, накидушка не получится, а не получается. Так. О. Короче, похоже, полностью гайку выкрутить не удастся. Она что-то толстая, большая. Кручиваю пока насколько смогу. Упирается, короче, гайка. Не хочет вылезать. Также опускаем пыльник, чтобы не порвался. А то потом так, пыльник спустил. У меня съемника шаровых нету, но есть съемник. У меня Нива была тоже еще когда-то. Это вот я покупал для Нивы. Сейчас какой-нибудь клин сюда забью. Все, сбили, короче, шаровый. Короче, в следующий раз куплю съемник. Откручиваем болты крепления амортизатора. Болты крепления амортизатора. Момент затяжки 100 ньютон-метр. Короче, болты это обычные. Развал не нарушается. Короче, защита тормозного диска сгнила. Надо новую заказывать. Ну и что-то не выпускает шрус поворотный. Так, не хочет, зараза такой. Короче, хотел снять весь поворотный кулак. В сборе придется по частям разбирать. Не выходит со шруса, не слезает, короче. Сейчас сниму, короче, сперва тормозной диск. Вот. Снимается легко и просто. Пыльник прогнил наглухо. Угу. Буду, короче, ступицу напрямую, как это, выпрессовывать. Клинья забывать между поворотным кулаком и ступицей. Я буду забивать клинья. Не идет, что если сделать. Никак не хочет уходить.
Все, короче. Заново откручиваем, короче, все, что закрутили. Все, снимаем поворотный кулак. Короче, пыльник, сгнил нахер. В общем, ремонт затягивается. О, пыльник, вообще, никакой. Это, кстати, крепление, блин. А, нет, вот крепление. Вот эта часть, отвалилась. Вон она. Ну вот, все, сгнило. Надо заказывать. Блин, идти будет неделю, наверное, не меньше. Наша соль, что делает? Вот отвертку. Пока не забьешь, ничего не достанешь. У меня есть специальная кривая отвертка для таких. Все, стопор достали. Так, подшипник, выбивается туда, в сторону шруса. Блядь, замяло, а все. Это мне не нравится. Это очень плохо. Поставлю по обойму сюда. Сюда шайбу. И сейчас выбью его. Выбивается он в сторону шруса, наружу. Сюда. И запрессовывается оттуда же. Тут канавка, Она же является стопором. Так, камеру беру подальше. Мало ли что. Все, подшипник выбили. Обратно запрессовали, внутреннее кольцо. Опять годный подшипник. Как будто. Зафиксирую поближе снятые детали. Так будет темно. Так лучше. Это левая передняя ступица. Ой, поворотный кулак. На правом, вот в этом месте еще будет дырка под датчик скорости. Датчик количества оборотов колеса. Или как там его называют. Так. Канавки вроде нормальные. Че она застопорилась-то? Вообще еле вытащил. Блин, камера, объектив грязный. Вообще грязный объектив. Вот ступица наша. Пойдем. Подвось посмотрим. Я ее облил, ВДшкой. Пусть пока отмокает, потом протру. Ну, лучше в этот узел, если давно не лазали, то без съемника, наверное, хер вытащишь какого-нибудь гидравлического. Блин, я замучился вытаскивать.
Нигде же закосов нету, нормально все. Собьем внутреннюю обойму подшипника, который на ступице он остается. Сделал прорезь. Короче, сейчас собьем зубилом. Так, сбиваем внутреннюю обойму подшипника. Все, короче, сняли. Короче, дождусь, короче, пыльника этого для тормозного диска, который идет. Потому что, зараза, он вставляется между ступицей и поворотным кулаком. По-другому его не поменять. Как-то, блядь, на пиканте реализовано тупо. Вот. Так что запрессовывать буду, когда придет пыльник. А это через неделю. Вот. Ну все, пока.